Не создавай в голове вопрос. Твоя не черная с двух полос. Какой бы ни был сегодня день, давай быстрей, turn up the brain. Ты не смотри назад и даже не смотри вокруг. Зачем тебе бояться, вдруг увидит друг? Выключай мозги и снимай носки, разжимай тиски. И чё теперь? Ну да и пусть осуждают, не понимаю, но продолжай свое дело. Масло в огонь подливаю, я им отвечаю. Ну и чё?